Театр оперы и балета празднует свой юбилей. Статус государственного театр получил в 1991 году, а спустя 10 лет ему присвоено имя Дмитрия Сивцева-Сорона-Малона. За все время существования театром поставлено множество шедевров мировой оперной и балетной сцены. На торжественном собрании, приуроченном к 25-летию театра, собрались звезды оперы, известные во всем мире. Ветераны. Но...